себя растерянно, смущенно. Перрон гудел народною толпой. Поезд новенький работал оглушенно. Неумолимо разлучал он нас с тобой. Как перед смертью не могли нацеловаться, по сердцу топором прервать лапзания твои. Мне уезжать нельзя было остаться, зато меня, любимая, прости. Прости, что резво впрыгнул в поезд, не одарив последним взглядом десятки лет с наплывом сердце ноет. Каким же был я скользким гадом. Вокзал остался позади, но прежде ты оставила его. Я уезжал, и вслед уже никто рукой не помахал. Визжал в конце вагона поросенок, усатый человек чихал. Удалась женщина нахал, на пьяницу храпнувшего спросона. Внезапно сильно ощутил я одинок в огромном мире, как в изолированной квартире. Со мною кто-то плохо пошутил, и в резном поте я один, хотя вокруг народ. Но как и я, он одинок, такой же грешный, бесхозный трудяга, жук навозный. Хочу к тебе, но поздно. Тоска, старуха смотрит грозно, грязным пальцем сверлит душу, превращая сердце в сушу, чтобы потом ногами стоптать. Нет, не сдамся, начинаю я кричать. Я дружбы с милой не нарушу, пред испытанием не струшу, и мы увидимся опять. Любви навек отдал я душу, ее уж не отнять. Пожалуй, если только расстрелять, к стене поставив ствол в зоб. Но и тогда любовь останется жива. Всем тысячам чертям назло. пальто с плеча
ползло. Накинул вновь, привел в порядок мысли. В сознании к чему-то промелькнул кусок батона черствого, что за ночь мыши сгрызли. Сердце в такт с колесами стучит. Милая меня простит.